меня есть рецепт, дорожный рецепт во всех отношениях, который поможет нам встать на ноги. Я придумал его под впечатлением от российских железных дорог. Называется он «Транссибирский экспресс». Итак, друг мой, сейчас я буду тебя будить. Классика советского путешествия. Стаканы с подстаканником. Облепиховое варенье. Апельсин. Лимон. Розмарин. И апельсиновые чипсы. Транссибирская магистраль, самая длинная в России. Она отнимает столько сил, что для того, чтобы добраться до конца, нужно серьезно подзарядиться. Именно поэтому мне пришла идея создать этот коктейль. Знаешь, мне нравятся именно эти лимоны. Потому что они из солнечного душомба. Смотри, какой сочный. Just put one lemon veg. Can you get the aroma? Чувствуешь запах солнца? Это соседи с Кавказа. Их двое. Чуточку. Добавим туда немного розмарина. И, конечно, сибирской облепихи. Очень по-русски. 2 чайные ложки. Ну вот It's и все, друг мой. Осталось добавить кипяточку и смешать. Трудно найти другие плоды, которые содержат такое же количество природных витаминов, как облепиха. Ягоды содержат витамины группы В, большое количество витамина С. Облепиха – это кустарник или небольшое дерево, достигающее высоту 3-4 метров, с ветвями, покрытыми небольшими колючками и зелеными, слегка вытянутыми листьями. Опыляется облепиха ветром, цветет в конце весны. Плоды небольшие, 8-10 мм, оранжево-желтые или красно-оранжевые, овальной формы. Растение встречается в России, на территории Европы и Южной Сибири, возле водоемов, чаще всего на песчаных почвах. Облепиха обладает целебными свойствами. Она способна укреплять стенки кровеносных сосудов и делать их менее проницаемыми, улучшать обмен веществ тканей. Также обладает антиоксидантным действием, предупреждает окисление, а значит и старение. Andy, can I ask you to pour some hot water? Сгоняй за кипяточком, please. Thanks. Благодарствую. Хочешь попробовать? Yeah, yes, please. С удовольствием. Ooh, that's really fresh. Как свежо. Очень интересная текстура. Уникальный вкус бывших советских республик. Ooh. It's ultimately delicious. Изумительно вкусно.